Следовательно, 267 квадратных километров, 28 длину, 400 ширину. В принципе, так быстро не объедешь, что здесь движение скорости извещения. Вокруг такое движение, среди камеры стоят 60 больше миллионов. Население Мальты 429 тысяч человек, но с туристами больше 2 миллионов. Ничего себе. Да, и студентов, да, изучают английский язык, и студентов университеты, и пенсионеров с Англии. Многие мальтийцы, уехавшие в Канаду, в Австралию, в Америку, в Англию, возвращаются на пенсию домой. Население перенаселенность. Много машин, много зданий. Столица Мальты Валетта, как раз там у вас и отель. Да? Вы выбрали, что будет в центре. Мы сейчас начнем его обследовать с запада. Поедем в Дину, красивую, очень бывшую столицу Мальты, средневековый город, жемчужин Мальты, где как музей под открытым небом. Все здания от 13 по 19 век. Узкие улочки лабиринтом, как бриллиант в руке, если помните. И на вершине холма такое стратегическое расположение занимает Дина. 180 метров над уровнем моря. Что в ясный день можно увидеть даже вулкан Этна в Сицилии. Мальта занимает такое стратегическое расположение. Получается, от севера острова 96 километров Сицилия, и с юга острова 296 километров. Уже Северная Африка. Поэтому очень удобное расположение. И климат для климата это очень хорошо, потому что на Мальте очень редко бывает плохая погода, практически несколько 360 дней в году солнца. Даже если ночью идет дождь или час пошел дождь, сразу же прошел солнышко. Не бывает затяжных таких дождей и погодного лета. Все здания, зелени маловато, это чуть более-менее видите, вообще зелени на острове очень много. Так говорят, англичане вырубили, да, много? Вырубили англичане, но еще и раньше очень много было коз и овец, они вот эти еще вот начинающиеся деревья все Поели, да? да. Плюс осадков очень мало выпадает на острове, мало дождей. Юго-восток острова. Сейчас мы с аэропорта направляемся по западной дороге ближе в сторону западной части острова. Много видите домов из камня нашего местного кораллового известняка. Это единственный природный ресурс на острове. Вот здесь добывают камень. Он хранится очень долго. Еще сохранились мегалиты, мегалитические сооружения, построенные 3600 лет до нашей эры. Древнее пирамид, древнее Стоунхендж в Англии. Самые такие старые каменные сооружения на планете Земля. Ну, вам интересно было посмотреть вот то, что мы успеваем, да? Здесь 4 часа по Валетту, Дину мы посмотрим. Соответственно, Антония, где президент. А в музее, ну, что самое интересное, думаю, что надо нам попасть в собор Иоанна Крестителя. Где вот рыцари, где шедевры картины Караваджо, уникальное место. Здесь у нас такая небольшая тут холмистая поверхность. Но остров Коза, Мальта вообще самый большой остров Мальтийского архипелага. Потом соседний остров Коза и Каминия. Коза 68 квадратных километров, 14,9 ширину, а Камина 13 квадратных километров, полунеобитаемый, где только один отель, голубая лагуна очень красивая, где Трою снимали. На Мальте очень много исторических фильмов снимали, до сих пор снимают. И Трою, Елену Троянскую, Титаник снимали, Гладиатор, Да Винчи Код, Мюнхен, Монте-Кристо, эти фильмы все снимались на Мальте. Там недавно Брэд Питт и Анджелина Джоли снимали фильм «Море» называется. И сейчас тоже будут снимать «Гардемарины».
3 на 4 можно платить. Естественно, они за аренду платят или нет? Ну, вы знаете, наверное, какие-то разумные цены, потому что как-то очень много, Часто, да? Часто, да. И вот, ну, я думаю, что, вот, например, Брэд Питт с Анджелиной Джоли, они снимали здесь практически 6 месяцев. Заплатили 300 тысяч евро за весь пляж, как бы, и все место, где они находились. Там вилла, ресторан рядом, который не может работать, не мог работать, потому что они его сказали, что повар все готовит для них, и только их обслуживают. Он посчитал, сколько это будет стоить. В общем, это ему обошлось намного дешевле. У них самолет дороже обходится. Прилететь и улететь, чем пребывание на острове. На Мальте довольно-таки разумные европейские цены на все. В том числе на рестораны, кафе, продукты питания. Остров практически себя самообеспечивает, все растет. Картофель, все овощи, фрукты. Много привозится, но привозится только за счет того, что, конечно, население здесь превышает за счет туристов. Очень много кругом туристов. Безопасный, слава богу, пока по сей день остров. Много детей приезжает, и школьников изучать английский язык, и лагеря. И много очень пенсионеров. Погода еще привлекательна, конечно же, тем же англичанам, потому что с Англией здесь вообще рай. Для суставов очень хорошо. Море соленое очень. В этом году вот такой декабрь теплый еще. В прошлом году еще можно было купаться. А это с куполом чувствуете? Это церковь, это мы сейчас в городе Орме, церковь в честь Святого Себастьяна. Просто на Мальте 367 церквей, проезжать очень много. Это самые важные. Больше, чем дней в году? Да, больше, чем дней в году. Вот много святых покровителей, 98% католики, 2% мусульман на острове. Католические храмы, праздники святых празднуют, очень много праздников святых. А православных нет, да? Православных, ну как, ну тот же Джозеф, это у нас 8, да, православная религия. Православных храмов нет, вот на данный момент еще нет. Не, ну я помню раньше Павел Первый здесь завязывался. Да. Павел Первый, ну он здесь не был, он был правителем Мальтийского ордена. Это все, что связано с орденом рыцарей Иеринтов, там Павел Первый, в Валете, в соборе, это вот тесная история России с Майклом. Есть даже русская часовня во дворце президента, где сейчас был дворец коммуниста, сейчас это президента дворец. Там есть русская часовня, потому что жена одного из британских губернаторов, это была еще 179 лет в английской колонии, вот жена британского губернатора была там, вот Мария Федоровна, царской семьи. Вот она часовню построили специально для того, чтобы местечко. Но она как бы для всех закрыта, можно один раз в году там проводится что-то, а так, конечно, не хватает православной церкви. Все планируют строить, деньги собирают, место выбирают. Всегда все. Недавно на Мальте была королева, около недели назад, государственным визитом. В связи с этим многие дороги были сделаны за ночь, ничего не делается, очень долго. Подготовили к встрече королевской семьи. Вот саммит был на Мальте тоже в начале ноября. Все время какие-то мероприятия, конференции, симпозиумы. Организуют поэтому как бы востребованные всегда отели. Уже нету такого понятия сезонный сезон, всегда много туристов и каких-то бизнес-конференций, мероприятий, куда приезжают. Там было 179 лет английской колонии, поэтому видели разностороннее движение у нас, наследие англичан. И такая же система образования, страхования, банки, супермаркеты. Официально два языка на Мальте. Мальтийский и английский. Мальтийский — это один из группы семитских языков, занимает 81% арабских, 120 итальянских.
интересно, у них любовь Махаббат. Мерхба. А? Мерхба, добро пожаловать. Нет, любовь Махаба. А, А у нас в казахском Махаббат, тоже а да. в арабском Махаба. Да, Ну, да. от арабского. Похоже у вас тогда язык тоже. Не, ну у нас как бы вот это все, что касалось управления, администрации, все с арабского. Ну да, это тогда не понимается. Даже мальтийский будет вам может немного понятен. Так, итальянские, французские слова использовать. С утра говорят бонжур, по-французски бонсуа, добрый вечер. Спасибо, братцы. Грация, спасибо, да. Есть мальтийское слово, там не реграциак, там всякие very much, но в основном они говорят либо спасибо по-английски, thank you, либо грация. Сейчас уже город Зыбуч. На Мальте еще 28 городов. Город переходит в город. Это город Зыбуч. Оливка обозначает. Переводе. Здесь раньше много было оливковых деревьев. А уже недалеко от Зины. Как раз сейчас увидим на вершине холма. Вон она возвышается. Видите, красивый такой город-крепость. Да, спасибо большое. Возвышается собор Святого Петра и Павла. Главный собор на острове. Стены еще построенные арабами в 9 веке. Планировали там первую столицу, во-первых, потому что еще там недалеко скважина, запас воды пресной на Мальте. И еще стратегическое расположение на вершине холма занимает такое. Там как смотровая площадка. Мы выйдем, увидим с вершин Дины. Увидим остров Нового острова Гоза, как раз расстояние Сицилия. Такие заборчики, ограждения с камня придумали арабы, чтобы защищать землю от сильных дождей и ветров. Такие ограждения даже без